The door to the cave was open. Ров был открыт, And they were all hungrily waiting for their dinner. и все они с голодом ожидали своего обеда. And they threw Daniel into the den. И Даниила бросили в этот ров. When the lions saw, Когда львы увидели, they got the news that one man is coming down. до них дошла новость, что спускается один человек. Because the lions all received a WhatsApp message. Львы получили сообщение по WhatsApp. One man is going to be given to you for dinner. Вам дадут одного человека на обед. So the 5 lions planned who will get what share. И 5 львов планировали, кто получит какой кусок. They already planned the schedule. Они уже спланировали все. So now when they were looking up, Когда они смотрели, instead of one man coming, вместо одного человека 2 persons were coming. спустились двое. So what is now? This is upsetting our schedule. Это было не по плану. So for one single moment, И на мгновение all the 5 lions were confused. 5 львов были в замешательстве. Who's going to get what? Кто что получит? So as they were looking, Когда они смотрели, the other person who was coming down, второй, кто спускался, he had 2 big long wings, у него были 2 больших крыла. and he also had a long sword in his hand. И также был большой меч в руке. When the lions saw that, Когда львы это увидели, they all backed out. они все отступили. They all backed out. Все отступили. Oh, be careful. Осторожно. That sword is not an ordinary sword. Этот меч необычный. The sword is aflame with fire. Это огненный меч. I'm sure you all know that wild animals are afraid of fire. Я уверен, вы все знаете, что дикие животные боятся огня. So the angel stretched out the sword. И ангел простер этот меч. All the lions backed out. Все львы отступили. The angel told Daniel, И ангел сказал Даниилу: "Oh man, beloved of God, муж, возлюбленный Богом, lie down and sleep peacefully. ложись и спи спокойно. I will take care about this lion." Я позабочусь о всех львах. All throughout the night, Всю ночь Daniel please slept so peacefully. Даниил спал так спокойно. Now the real story now takes place. И теперь происходит настоящая история. In the morning, the king came running to the den. Утром царь прибежал к рву. Now I want you to turn your Bibles to Daniel chapter 6. Я хочу, чтобы вы открыли Даниила 6 главу. Let's look at verse 20, 21 and 22. Давайте посмотрим 20, 21, 22 стихи. As he came near to the den where Daniel was, he cried out in a tone of anguish. The king declared to Daniel, "O Daniel, servant of the living God, has your God, whom you serve continually, been able to deliver you from the lions?" И, подойдя к рву, жалобным голосом кликнул Даниила и сказал царь Даниилу: «Даниил, раб Бога живого, Бог твой, которому ты неизменно служишь, мог ли спасти тебя от львов?» Now look at the question of the king. Посмотрите на вопрос царя. The God whom you serve continually. Бог твой, которому ты неизменно служишь. Another way to put it is the God whom you trust continually. Иначе, если сказать это по-другому, Бог, которому ты неизменно доверяешь. Is he able to save you? Смог ли он спасти тебя? That is the question the king asked. Это вопрос, который задал царь. Suddenly he heard a voice. И вдруг он услышал голос. "Oh king, live forever." «Царь, вовеки живи!» So the king thought Царь подумал. the ghost or the spirit of Daniel was speaking. Призрак или дух Даниила говорит. Because how can anyone survive from being eaten from 5 lions? Потому что кто может пережить, когда его едят 5 львов? Because the king did not see Daniel there. Потому что царь не увидел там Даниила. He only heard a voice. Он лишь слышал голос. They did not switch on the lights. Он не включил свет. So then the king said, Тогда царь сказал: "Come on, turn on your lights." «Включите свет». One of his officers took out his iPad Один из его чиновников достал iPad, and he pressed the remote button. нажал кнопку. See, they were all very high-tech in those days. Они были очень высокотехнологичными в те дни. So through the iPad, he controlled the lights. И iPad'ом он управлял светом. Lights all turned on in the den. И свет включился во рве. Now the king can see Daniel there. И теперь царь мог видеть там Даниила. And Daniel answered И Даниил ответил in verse 22. в 22 стихе: My God sent his angel and shut the lions' mouths, and they have not harmed me, because I was found blameless before him, and also before you, O king, I have done no harm. Бог мой послал ангела своего и заградил пасть львам, и они не повредили мне, потому что я оказался пред ним чист. Да и перед тобой, царь, я не сделал преступления.
Now look at verse 22. Посмотрите на 22 стих. Look at the life of the prophet Daniel. Посмотрите на жизнь пророка Даниила. He is saying, I am blameless. Он говорит, я чист. What a powerful statement. Какое сильное заявление. What a bold statement. Какое смелое заявление. Saying my life is blameless. Моя жизнь непорочна. My hands are clean. Мои руки чисты. My feet have not run to shed blood. Мои ноги не бежали к пролитию крови. My conscience is clean. Моя совесть чиста. My mouth is clean. Мои уста чисты. O king, I am blameless. Царь, я непорочен. Not only before God, И не только перед Богом, also before men. но также и перед людьми. Whether you are a student or you are a working person, Если вы студент или вы рабочий, whatever duties that are assigned to you, какими бы ни были ваши обязанности, you must be faithful in that. вы должны быть верны в этом. That's what Daniel says here. Это слова Даниила. Before you, king, I was blameless. Перед тобой, царь, я непорочен. Daniel, the prophet, was also the prime minister of Babylon. Пророк Даниил был также премьер-министром Вавилона. So in all his official duties, he was faithful. И во всех своих официальных обязанностях он был верен. He was faithful in his time, Он был верен в своем времени, faithful in his duties. верен в своих обязанностях, He did all his work perfectly. и всю свою работу он делал совершенно. His spiritual life, he was right before God. В своей духовной жизни он был праведным перед Богом. He was right before God. Он был праведен перед Богом. So that's why he was able to say, Поэтому он смог сказать, I'm blameless before God and before you. я чист перед Богом и перед тобой. Because of that, Благодаря этому he had this unwavering trust in God. у него было это непоколебимое упование на Бога. You know, to qualify for a martyr, Чтобы соответствовать характеристикам мученика, you also need this quality that is to be blameless. вам также нужно это качество, вы должны быть непорочны. Let me give you an example from the life of the Lord Jesus. Позвольте я дам вам пример из жизни Господа Иисуса. So before we look at the life of the Lord Jesus, let's look at the sacrificial system that God ordained. Но прежде чем мы посмотрим на Господа Иисуса, давайте посмотрим на систему жертвоприношений, которую установил Бог. If you read the book of Leviticus, Если вы откроете книгу Левит, when a person brings a sacrifice to the priest, когда человек приносит свою жертву священнику, whether it's a turtle dove or a sheep если это голубь или овца, or whatever animal sacrifice, или еще какое-то жертвенное животное, the one requirement is есть одно требование. animal or the bird must be blameless. Животное или птица должна быть без порока, They must be without spot. должны быть без пятен, It should not be lame. неувечное, It must be like perfect. должно быть как совершенное. After the priest had checked the animal, После того, как священник проверяет животное, then it will be offered as a sacrifice. тогда его приносят в жертву. In the same manner, Точно так же the life of a martyr is an offering that has been given. жизнь мученика приносится в жертву. You cannot have blame in your heart. Нельзя, чтобы у вас было порочное сердце. Look at the Lord Jesus. Посмотрите на Господа Иисуса. John the Baptist calls the Lord Jesus as the lamb that was the Lamb of God. Иоанн Креститель называет Иисуса Агнцем, Агнцем Божьим. And he is called to be a sin bearer for the whole world. Он был призван стать тем, кто понесет грехи всего мира. And as a Lamb of God, he must be spotless. И как Агнец Божий он должен быть непорочен, He must be blameless. без недостатков. That is why he was able to say, Вот почему он смог сказать, which of you can convict me of sin? кто из вас может обвинить меня в грехе? What a bold statement. Какое смелое заявление. I am sure none of us can speak like that. Я уверен, что никто из нас не может такого сказать. Can never say, who can convict me of sin? Никто не может сказать, кто обвинит меня в грехе. If you ever said that, Если вы такое сказали, almost all hands will go up to say, I can convict you of sin. все бы руки поднялись и сказали, я могу обвинить тебя в грехе. Right? Верно? Even the little children. Даже маленькие дети. The teacher will put up their hand. Учитель бы поднял руку. I can tell you all your sin. Я могу сказать вам о всех ваших грехах. You are very talkative in the class. Ты слишком много болтаешь в классе, You never do your homework. не делаешь домашнюю работу. Right? Верно? Right? Верно? Ah. Мгм. But look at the Lord Jesus. Но посмотрите на Господа Иисуса. What boldness. С каким дерзновением. Who can convict me of sin? Кто из вас обвинит меня в грехе? This is the nature you need now. Это природа, которая нужна вам. Blameless.
Беспорочность. If you are called by God as a martyr, Если вы призваны Богом как мученик, if you are selected by God as a martyr, если вы избраны Богом как мученик, before that sacrifice is offered, до того, как эта жертва будет принесена, it must be blameless. она должна быть беспорочна. If not, Если нет, Satan will bring accusations against you, сатана принесет обвинение против вас. and that will disqualify you from being a martyr. И это дисквалифицирует вас, и вы не сможете стать мучеником. Now let's look at the third example. Давайте посмотрим на третий пример. The Apostle Paul. Апостол Павел. Acts chapter 20, verses 20 to 24. Деяния 20, с 22 по 24 стихи. Now, Paul also died as a martyr. Павел также умер как мученик. Historical records prove that he was martyred in Rome. История подтверждает, что он умер как мученик в Риме. Now let's pause here for a moment. Давайте здесь остановимся. In verse 23, the Apostle Paul says, В 23 стихе апостол Павел говорит: the Holy Spirit has already revealed to him Святой Дух уже открыл ему, that in every city he goes, что во всех городах, куда он пойдет, sufferings has been appointed for him. его ждут страдания. Even imprisonments are appointed for him. Узы ждут его. This is something strange. Это что-то странное. If you read Acts chapter 9, Если вы посмотрите Деяния 9 главу, from the time the Apostle Paul was called by God, с тех пор, как апостол Павел был призван Богом, God sent a disciple called Ananias to go and lay hands on the Apostle Paul. Бог послал ученика по имени Анания пойти и возложить руки на Павла. And God spoke to Ananias concerning Paul's ministry. И Бог проговорил к Анании о служении Павла. God told him, Бог сказал ему: he is my servant, он мой слуга, he is my vessel. мой сосуд, He will stand before kings and governors. будет стоять перед царями и правителями. Not only that, И не только это, he will suffer for me. но он будет страдать за меня. This was even before Ananias went and laid his hands on Paul. Это было еще до того, как Анания пошел и возложил руки на Павла. Which means, Это значит, even before the Apostle Paul was saved, даже до того, как апостол Павел был спасен, God's calling for Paul was a ministry of suffering. Божьим призванием для Павла было служение страдания. So don't look at some man-made successful ministers and think that success in the ministry means no suffering. Так что не смотрите на каких-то служителей, которые по-человечески сделались успешными, и не думайте, что успех означает отсутствие страданий. Don't be fooled, Не будьте обмануты. because the Bible clearly says Библия ясно говорит in 2 Timothy chapter 3 verse 10, во 2 Тимофею 3:12: all those who live godly in Christ Jesus shall suffer persecution. «Да и все желающие жить благочестиво во Христе Иисусе будут гонимы». And the Lord Jesus himself said И сам Господь Иисус сказал in John chapter 16, в Иоанна 16 главе: in this world you shall have tribulation. «В мире будете иметь скорбь». See, that the Lord spoke to the disciples. Это то, что Господь сказал ученикам. So to those who follow the Lord, Тем, кто следует за Господом: you shall have tribulation. будете иметь скорбь, You shall suffer persecution. будете страдать от гонений. These are in store because we are no longer in the kingdom of darkness, but in the kingdom of light. И это ждет нас, потому что мы больше не в царстве тьмы, но в царстве света. But there is one branch of false teaching that is going around, Есть лжеучение, которое ходит по миру, that there's no such thing as sufferings. что нет такой вещи, как страдания. All these are wrong teachings. Это лжеучение. Because if you read Revelation chapter 2 and chapter 3, Если вы прочитаете 2 и 3 главу Откровения, the Lord Jesus spoke to the church of Smyrna and to Philadelphia. Господь Иисус сказал церкви в Смирне и в Филадельфии, He said, you will need to suffer for another 10 days. что вам придется пострадать еще дней 10. Some of you will be thrown into prison. Некоторых из вас бросят в тюрьму. In fact, if you read Matthew chapter 24, Если вы читаете Матфея 24 главу, revealing about the end times, которая говорит о последнем времени, the Lord Jesus told his disciples, Господь Иисус сказал своим ученикам: in the last days you will be betrayed. в последние дни вас будут предавать, You will be thrown into the prisons. бросать в тюрьмы. This is the Lord Jesus himself revealing this. Сам Господь Иисус открывает это. So if the Lord Jesus himself has revealed all this, Если сам Господь Иисус открыл это, today I tell you one truth. сегодня я говорю вам одну истину. Don't ever believe any other prophet, any other teacher, any other pastor who tells you contrary
to what the Lord Jesus has said. Не верьте никакому пророку, никакому учителю, никакому пастору, который говорит вам вопреки тому, что говорил Господь Иисус. The Apostle Paul himself said, Сам апостол Павел сказал, if any new revelation comes, если придет какое-то новое откровение, if any angel comes если ангел придет and teaches against this gospel that I preach, и будет учить против того Евангелия, которое я проповедую, don't believe that. не верьте в это. Because what is written in the word is the absolute word of God. Потому что то, что написано в Слове, это и есть абсолютное Слово Божье. And the Apostle Paul already knew what was his calling. И апостол Павел уже знал, каково его призвание. Because he knew from the beginning what was his call, И так как он знал от начала, каково его призвание, he knew what to expect. он знал, чего ожидать. You know, when God first called me to go to Tibet, Когда Бог впервые призвал меня ехать в Тибет, in the year 1986, I was fasting for 40 days. в 1986 году я постился 40 дней. So on the 40th day of my fast, На 40-й день моего поста the Lord Jesus appeared before me, Господь Иисус явился мне, and he had a small old-fashioned stove, и у него была маленькая старомодная жаровня. and he put an iron plate on top of the stove, Он поставил железную тарелку наверх жаровни, and then the fire was burning, огонь горел, and he never spoke anything. и он ничего не говорил. And then he laid fishes around that pancake stone, И он положил рыбы по кругу этой тарелки, and then layers upon layers, слой за слоем, until there were huge layers of fishes. пока не получилось множество слоев рыбы. And after some time, Через какое-то время a pool of blood came from under the Lord Jesus, rushing towards me. лужа крови появилась под Иисусом, который торопился ко мне. And the pool of waters came touching me. И эта лужа крови растеклась и коснулась меня. As soon as it touched me, Как только она коснулась меня, then the Lord lifted up that that stone plate full of fishes and put before me, Господь Иисус взял эту тарелку с рыбами и поставил передо мной and he said, и сказал, when you go to Tibet, когда ты поедешь в Тибет, you will suffer persecution for me. ты будешь страдать за меня. But if you endure faithfully, Но если ты верно будешь это переносить, these fishes represents the souls that will be won for my kingdom through your ministry. рыбы представляют собой души, которые будут завоеваны для моего царства через твое служение. The Lord told me this even before I went to Tibet. И Господь сказал мне это еще до того, как я поехал в Тибет. So I was prepared mentally. Так что я был приготовлен умственно. So in the same way, the Apostle Paul was called for sufferings. Точно так же апостол Павел был призван к страданиям. He was being prepared and groomed to be a martyr. Бог приготавливал и тренировал его, чтобы он стал мучеником. Now look at what the Apostle Paul says in verse 24. Посмотрите на слова апостола Павла в 24 стихе. But I do not account my life of any value, nor as precious to myself, if only I may finish my course and the ministry that I received from the Lord Jesus to testify to the gospel of the grace of God. Но я ни на что не взираю, не дорожу своей жизнью, только бы с радостью совершить поприще мое служение, которое я принял от Господа Иисуса, проповедовать Евангелие благодати Божьей. In verse 23, he says that the Holy Spirit has shown him about persecutions and imprisonments in every city that he will go. В 23 стихе он говорит, что Святой Дух показал ему узы и скорби во всех городах, в которые он пойдет. But in verse 24, he very calmly, very peacefully again declares that I'm not worried about all this. Но в 24 стихе он снова очень спокойно, очень мирно говорит, что его все это не беспокоит. Why is he able to say that? Почему он мог сказать это? You know, today we have modern missionaries Сегодня есть современные миссионеры, so afraid to go to countries where it is forbidden to preach the gospel. и они очень боятся ехать в страны, где запрещено проповедовать Евангелие. If you ask them why they're not going, Если спросить, почему они не едут, they'll say, God has given us wisdom today. они скажут, Бог дал нам мудрость сегодня. We must not be foolish to go to those countries. Мы не должны быть глупыми, чтобы ехать в те страны. But look at the Apostle Paul. Посмотрите на апостола Павла. The Holy Spirit told him, Святой Дух сказал ему, every city, в каждом городе, not one city, not two cities, не в одном или в двух городах, every city that you go, в каждом городе, куда ты пойдешь, there will be afflictions, будут скорби, there will be imprisonments. будут узы. You know, I tell you one truth. Скажу вам одну истину. The reason why the gospel spread to the whole world in the first century, Причина, почему Евангелие разошлось по всему миру в первый век, because the apostles counted
not their lives or love not their lives unto death. Потому что апостолы не ценили или не возлюбили своей жизни даже до смерти. That is the slogan that we have on our banner. Это девиз, который есть на нашем знамени. Revelation chapter 12 verse 11. Откровение 12:11.